Обойдя безоблачное небо, солнышко зашло за горизонт. Человек, насытившийся хлебом, лег поспать, усталый от забот. От зари до самого заката он в работе силы не жалел. Хорошо, когда уж на кровати крепкий сон мужчиной овладел. Но средь ночи кто-то постучался, и хозяин ото сна восстал. Что же этот гость так добивался? И чего он ночью ожидал? Вопросил мужчина: кто стучится? Это друг твой, ты меня прости, что не дал я с нами насладиться. В деле неотложном помоги. Приютил приятеля я дома, но его мне нечем накормить. Попросить хочу тебя, родного, 3 буханки можешь одолжить? О, знаешь, полночь вот уже настала, да и детям видится во снах. Если б солнце на востоке встало, мы поговорили бы о хлебах. Не могу с пустыми я руками возвратиться в дом, мой милый друг. Буду я просить хоть со слезами. Дай еды, мой брат, со щедрых рук. Коль по дружбе не доставит пищи, то по неотступности подаст. И работник вышел из-под крыши со хлебами в сей нелегкий час. Попроси, и дано тебе будет, постучи, и отворится дверь. Поищи, и совершится чудо. Ты найдешь искомое, поверь. Если ребятенок рыбой спросит, то какой отец змею подаст? Или если хлебом сын попросит, разве даст он каменный балласт? Если вы даяния благие можете детишкам подавать, то Господь тем более так силен своим духом сердце наполнять. И тогда покой и мир от Бога будут в вас с избытком обитать, и исчезнет всякая тревога, и надежда сможет воссиять.